А нас сегодня трюк с коробкой от карт и с самими картами. Буду показывать. Вот так вот. А сейчас повторяйте за мной. Возьмите. Возьмите колоду карт и сделайте карточный. Сейчас. Сделайте карточный. Вот так вот. Ну, примерно не очень много. Вот, и возьмите коробку карты, поставьте так, чтобы она балансировала. Не получилось? Хорошо, сделайте тогда так. Отделите примерно половину колоды и переднюю часть выделите вот так вот. Чтобы вот так вот было. И опять же попробуйте поставить так, чтобы коробка балансировала на еле-еле балансирует. Вот, ну если у вас совсем не получилось, тогда возьмите просто и на двух пальцах подержите его так. Не получилось? <связать> а, что ж, теперь обучение. Вам понадобится весь кипиш в коробке. На самом деле в коробке лежит... В коробке лежит батарейка. Но вы можете показать то, что батареи... То, что батарейки там нет. Как это сделать? Вы суете в коробку батарейку. Вот она, да? И просто кусочек картона, вот, прям вот на, наверх вот так вот батарейки. Вы можете так... Ну, я просто это делать не стал, у меня картона не нашлось. Вот, а вообще вы, вы вот так вот делаете и можете показывать, что вот абсолютно. То есть берете кусочек, знаете как делать? Берете кусок картона. Вот, например, моя рука, это кусок картона. Ставите коробку, обводите по контурам, Вот так вот, да. Везде вот тут вот. Вот, вырезаете, и вот этот кусочек картона, который вырезан, вы просто наклеиваете вот на поверх, чтобы вот так вот не было видно этой батарейки. Ну вот. А ну все в принципе вы можете балансировать с ней там, как хотите. Можно на одном пальце, наверное. Если... Нет, на одном пальце не получится, конечно. Вот говорить там, повторяйте за мной, там все такое. Обычная Коробка. Молодцы. Это фокус, фига себе. Э, хочу сказать то, ну, что я никаких обучений не смотрел, сам догадался. Ну, может, у них другой секрет, но этот тоже. Спасибо.